как страшно мертвецо среди людей живым и страстным притворяться. Но надо в общество втираться, скрывая для карьеры лязг костей. Живые спят, мертвец встает из гроба, и в банк идет, и в суд идет, в сенат. Чем ночь темнее, тем чернее злоба, и перья торжествующие скрипят. Мертвец весь день трудится над докладом. Присутствие кончается. И вот нашептывает он, виляя задом, сенатору скабрезный анекдот. Уж вечер, мелкий дождь забрызгал грязью прохожих и дома, и прочий вздор. Но мертвеца к другому безобразию скрежещуще несет таксомотор. В зал многолюдный, многоколонный спешит мертвец. На нем изящный фрак, его дарят улыбкой благосклонной хозяйка дура и супруг дурак. Он изнемог от дня чиновней скуки, но лязг костей мужикой заглушен. Он крепко жмет приятельские руки, живым, живым казаться должен он. Лишь у колонны встретится очами с подругою, она, как он, мертва. За их привычно светскими словами ты слышишь настоящие слова. Усталый друг, мне скучно в этом зале. Усталый друг, могила холодна. Уж вечер, да, но вы не приглашали на вальс НН. Она в вас влюблена. А там НН уж ищет взором страстным его с волнением в груди. В ее душе девически прекрасном бессмысленный восторг живой любви. Он шепчет ей незначащие речи, пленительные для живых слова. И видит он, как розовеют плечи, как на плечо склонилась голова. И острый яд привычно светской злости с нездешней злостью расточает он. Как он умен, как он меня влюблен. В ее словах нездешний странный звон. То кости лязгают, а кости.